Сейчас мы с вами распакуем дровницу от белорусского производителя станка «Инструмент». Дровница достаточно большая, и вживую она выглядит намного лучше, чем на фото. По длине 55 сантиметров, по высоте 45 сантиметров она займет, и в ширину 33 сантиметра. При этом очень большое пространство внутри. Можно сложить достаточно большое количество дров, которых хватит на одну-две топки. Изогнутые ручки придают ей изящность. Если присмотреться, есть небольшая позолота, что такой эффект старины придает. Удобно ее брать в руки. Единственное, что она достаточно тяжелая, 4,5 килограмма, но это обеспечивает устойчивость. В целом рекомендую для дачи, коттеджа такую стильную вещь, которая будет служить хорошим дополнением к вашему интерьеру. Сделана дровница из стали. Наверное, все, что планировала рассказать.